сказали, не надо говорить долго, потому что время золото. Я скажу самое основное. Я была сильно зашлакована. Представьтесь, пожалуйста. Викназарова Катирай, живу в Петропавловске, пропиваю 4 месяца, пришла в ИЛЕФ за здоровьем. Я его умоляла у Всевышнего, чтобы что-то дал для того, чтобы я могла жить нормально, достойно и радоваться этой жизни. И вот ИЛЕФ пришел мне. Мне дочка звонит: мама, это для тебя нужно, сходи на презентацию. Я первый раз пришла на презентацию, и когда рассказали про ИЛЕФ, я говорю: да, мне это надо, мне сейчас надо, дайте мне, но продукта не было. А потом, когда второй раз презентация прошла, дочка снова звонит: мама, еще где-то там идет презентация, иди туда сходи, послушай, может быть, лидеры привезли продукты. Я туда побежала. Когда пришла туда, там приехали лидеры, обо всем все рассказали, еще дополнительно. Я говорю: давайте мне продукт, я за продуктом пришла. И сразу я у них купила, а потом я встретила Айдара. Айдар там закрывал автобонус, у него было очень-очень много пакетов. Я покупала по 42 тысячи. Я покупала по 42 тысячи, потому что мне надо было здоровье. Я вообще была сильно-сильно зашлакована. От того, что я была зашлакована, у меня была сильная изжога. Я начала плохо видеть, я плохо слышать, у меня ногти все расслоились, волосы у меня начали падать. И 3 сосуда сердца было на 95% почти забитые. Вы представляете, кашель был, рот не закрывался. Спала я вообще, может быть, 15-20 минут, потом ходила, чтобы не задохнуться. Вот. В конце концов, мне сделали операцию. Если бы Лев пришел раньше, я бы ни за что операцию эту не делала бы. Мне сделали операцию, срочную операцию, и сказали: руки вот так вот держите, чтобы у вас шов не разошелся, вы кашляете. Понимаете? Я 2,5 года, у меня реабилитация была, 2,5 года. Я уже не могла поднимать, чайник 1,5 литра. 1,5 литра. По телу пошло псориаз. У меня был опоясывающий лишай. А это вообще какая-то такая болезнь, дурная, оказывается. Ночью она бесится. И вообще ни сна, ни отдыха нету. Вот я начала пропивать. Меня муж спрашивает: а что ты пьешь? Я говорю: ничего, я пропью, потом посмотрю, я тоже буду тебя кормить. Вот. И начали получать результат. У меня суставы пошли. Тазобедренная кость вообще не ходила. Вот так вот я не ходила, девчата. Это чудо. Я вот так вот раз постучу, пошла дальше. Раз постучу, пошла дальше. Но это действительность. Может, кто-то меня и видел в таком состоянии, но кто-то, может быть, и не видел. Но это все девчонки прошли у меня. Ногти у меня восстановились. Я так рада, потому что когда ногти у меня расслаивались, там все время, как немой, все это страшно вот так вот высовывать их. Вот это все было в псориазе, вот это все было в псориазе. Вот теперь вот бархатная кожа. Мне даже не надо никакой, кремов не надо, никаких. А там мажешь, этот крем высыхает, и здесь снова чешется, там чешется, и ходишь следишь за собой, чтобы люди не видели, что скажут, какая-то чешуйчатость. Да, кашель прошел, сон у меня нормальный, да, я 24 часа активная, держала уразу, все было нормально. 5 раз намаз читаю, так что встречаю гостей, провожаю, и люди удивляются, говорят: Катирай Макеевна стала, еще активная стала. И сын говорит: он не знает, что я пью, а своей жене говорит: смотри, мама, каждый раз как он сказал, смотри, мама, какая активная стала, и забыла слово. Молодая. В общем, молодеет, энергичная. А сколько вам лет, если секрет? Мне 71 год. Спасибо. Будете бросать пить? Кого? Лев. Да я буду вставлять, сколько буду пить. У меня на 4 месяца уже заранее. Заказ. Нет, не заказ, но у меня есть. Я его не продаю. Потому что всякое бывает. Очень хороший результат. Классно.